вариант, на самом деле. Ну то, что... Парни, у меня еще один вопрос на засыпку. Со мной Это вроде нормально парень, он молодой. Взять, пока ручки есть. Я готов. Ну вот. Ну так делать нельзя, ты же понимаешь, Миша? Еще один план действий. Давай я поеду с тобой. Бентли взять. В общем, смотри, Мишань, все равно надо, чтобы ты знал, Меня возьмешь? что эту штуку, да? Потому что вечно мы тебя хэндлем держать не можем. Вот и я. То есть получается... Я поеду, мне Бентли надо взять. Ты должен подняться Поехали. выше, подниматься. Купить хочешь там, что ли? Ну да. Тебе надо, да, Давай, тебе надо поехали, понимать, Вадим, знать купим это тут вообще, быстренько. нашу тематику. То есть Хэнк, проспект, мембер, вице-президент, дальше идет вроде бы этот казначей, да? Нет. Ну, вообще нет, вице-президент идет перед президентом. Вот. Так, вот ответвление, вот Триасура, это этот кладовой, да? Этот, Не кладовой, казначей, да. ну казначей. Сколько правильно. Бентли стоит? Ну, смотри, он идет самый ниже, это идет Викит, сколько капитан Бентли дороги. После мембера идет капитан дороги, потом идет Мгм. казначей. Вот. Потом идет Неправильно. вице-президент. И что там у тебя еще? Сержантский Я запутался. состав, он все занимают одну должность, и нет такого, что один выше, другой ниже. Если что. Нет, вообще есть то, что казначей, он после вице-президента идет, а потом идет сержант, а потом идет капитан дороги. Ну, А капитан дороги кто? ладно, твоя правда. Это Ладно, сержант Он- от Армас какой-то. Совершенно верно, да. Глава службы Так, пацаны, мы в безопасности. Ватиру поехали за тачкой. А где можно узнать вот это, ну, поочередность, как вот снизу? То есть Хэнк, получается- Хэнк, И Краун? мы все из интернета брали, я тебе так скажу. То есть Пацаны, получается- короче, я вам скажу, если не по их месту, Кто там назад? как должно быть. Идет сначала БНХ, потом проспект, потом идет мембер, дальше идет сержантский состав. Потом идет вице-президент и идет президент. Да, В слышно. сержантском составе входит рыцарь дорог, казначей, также Ну, не рыцарь, капитан, да. в принципе там еще могут быть там секретари там, и так далее, но это уже внутриклубное. Сержантский состав, он не распределяется по должности выше, ниже. Сержантский состав, он на одной должности, как и мембер, если что. А, то есть нету такого, что вот, к примеру... Любой казначей и рыцарь дорог обладает одной властью в клубе, как, как Да лучше не всего. рыцарь, Ну, да. равноправие. Рыцарь дорог Да. это мудак на машине на черной, Кит зовут. А капитан дорог это как раз другое. Ну, пацанам здесь виднее, как бы, они не байкеры, нихуя. Ну, ладно. Ну не рыцарь же. Пацаны, я Я сейчас по вообще кустам тут- поеду, проверим Ну, прочность. вообще-то рыцарь дорог называется. Почему рыцарь-то? Мгм. Ну, потому что рыцарь называется. Ну Ред Кэптон, бля, ёпта. Как он переводится, почему здесь рыцарь-то? Ну, ладно, пускай будет так. Ну рыцарь ну, это еще кнайт. есть еще сержант по безопасности. То есть Из получается... сержантов, кто есть, колес. 3 сержанта основных, кто есть в клубе. Основной. То есть получается Хэнк, проспект, мембер, дальше казначей, дальше Сержантский состав. сержантский состав, это Давай. Казначей, воин дорог, нет. вице-президент, первый заместитель и президент, или как? Грубо говоря, так. Вот, не знаю, как он там, ну, у нас, это так как уже здесь, идет по-другому немножко. Ну, я говорю, это вот Если- по-нормальному, а если- по местному все по-другому. Если брать, ну, мы так вот видим, вот, я не знаю, как там, у кого. Вот, ну, сколько- Кстати, у меня вопрос тебе, Крис, как заместителю вице-президента, что значит 1%? Да, Где ты 1%? вообще взялось 1%? А ты сам не знаешь, что ли? Нет, я-то знаю, тебя хочу знать. 1% это то обозначение того, что мы ставим законы ниже нашего устава и прочего. Ладно, другой вопрос. Откуда взялся 1%? История 1%. Это были беспорядки там в Америке, поебота Это была. вроде бы... Вот. И Подожди. была поебота в Америке, были беспорядки. И какой-то дурачок на конференции решил
выебнуться, сказать, что, блядь, все байкеры охуенные, и есть только 1%, которые они, блядь, не подчиняются закону, блядь. Вот. И чтобы себя показать, что, блядь, они не, не такие, как их описывал этот дурачок, вот все наши есть 1%. Показывает, что они имеют другую точку зрения. А я В слышал целом там о том, что вроде они начали драку на одном из мотозаездов. то, что ты слышал, это все понял. Ты уже начинаешь понять. Вот вице-президент наш более-менее Я перепаркую. 60% правильно сказал. Ну, я не всю историю знаю. У меня А знаешь 4 первых и основных MC-клуба американских названия? По-моему, этот Hells Angels, да? Этот, Так. этот блядь, Сказал, машину сесть надо. Бандидос. Это. Не-не-не, одному. Так. М, Не, ну, в принципе, если вы их знаешь, это уже хорошо. Ну, в принципе, они самые популярные. Их все знают. Ну, блядь, ты знаешь, я вообще на мотоцикле ездить не умею. Если так, ты мне сейчас начинаешь дрочить. Вы вообще не сможете сидеть. Так-то. Угу. Сейчас. Я вам так. Секундочку. Подожди, я Бандидос хотел. А, Кадиллак. Ты взял, Лор? Аутолавс. Кадиллак? По-моему. Отогнал. Ты видел, как Да? Кадиллак смотрится? Два дальше. Слушай, подожди, Колян, давай я сейчас машину эту в гараж, блин, Бля, я не помню. здесь ставим в гараж, я еще Nissan Римус возьму тогда. Ну давай, поехали. Все, Ива, ты за рулем. Ну подожди, они пока еще никуда не уезжают. Так, стоп. Нет, Давайте. не скажу тебе. Ну, что ты клуб Не, говорил? блядь. 3 сказал из них. Да, блядь, сейчас. Я не... Сейчас. Да охуеть, тут кто-то автомат поставил. Так, это я поставил. Запрыгивай, Бентли. Я не помню, в сериале, по-моему, под прикрытием был. Зачем? Он, по-моему, в каком-то тоже клубе. Сейчас посмотрим, сколько Nissan Patrol римусовский стоит. Взять его еще. Он без тонировки, блядь, не отбей. Он прикольно красивый, но без тонировки. Да, не помню, блядь. Тяжелое название. Не ломается, блядь, башка нахуй что-то. Блядь, сколько сижу, вот, нихуя на язык не идет вообще. Сдаюсь. Мотоклуб Вагас. Блядь, точно, вот. Слушай, у меня есть Это подозрение, что вас вот, отмывки денег, под короче, прикрытием, поливали. точно, чувак вот в них был. Вас, скорее всего, с Вагасы, отмывки денег блядь. поливали. Могли. 100 пудов. Я даже подумал, что это вы в нас стреляете. Не-не. Мы были от федералки 10 метров. Они что, Ну, тогда так это далеко обычный достигли? ветерок в клубе. Ну, по сути дела, Перед со заработком Стивом, да. президентом, да? 700 метров А? могут. Говорю, вот так вот вице-при этот, как его, ветерок дает жару вице-президенту. Нет, там был джипать, но вас Да, туда понимаешь, попадали. Может, они, дело кстати, в так. джип стреляли, Сам, а в нас попали. мы же- Хер его. не на большой земле там. Мы же здесь играем. Я тебе не могу напрягать того, кем я не являюсь. Короче, Не, ну теперь знаешь, мы видим, потом если тебе кто-то расскажу, сам же какие бежит. есть Мы его просто нюансы, ввалим. которые вы погибаете. Ага. И Поехали. это очень, как бы, А неправильно. если он, бля, гражданский? Но мы не можем являть тех, кем мы не Мы являемся. не добиваем. Не, я по-другому. Если у него оружие, то оружие, как Ну, говорится, окей. только у Я этих. не закончу с этим пивом, Повстанцы. потом скажу. Пообщаемся, скажу. Ну, я тебе говорю так, мне гражданский сам виноват. не, знаешь, не пагубно на что-то не ответить, потому что я не могу все знать. Не-не-не, это уже не касается Значит, он гопник. внешних каких-то Колян, ну ты, блядь. правил, еще что-то. Я и парням, когда говорю, Тест-драйв на в бездорожье. основном я беру
да, как бы мы из сериалов и Википедии. Встреча. Давай, скажи еще, ты смотрел СМИ анархии и оттуда все информации. А мне нравится, да, хороший сериал, кстати. Полиция за нами. Скажем так, там... Наверное, за мной уже вовсю Ну, он летят. аркадный. не скрывается, Хочешь, конечно, на самом деле Но есть. он аркадный, но его интересно смотреть. Ну, он так сделал чисто для фана. Да, Наверное, уже да, там совершенно стучат, верно. короче. Эфрит нам сюда. Вот. Но тем не менее, как бы его я смотрю уже после того, как начал окунаться в эту тему. Через драгдилера У вас специально президент поехали. это байкер, нет? Не. Серьезно. Блин, ну ты что думаешь, тут, знаешь, пришел такой байкер из большой земли, думает, дай-ка я замучу, блядь, байкерские Нет, ну, клубы здесь. Что, да. на больничку едем? Всяко бывает, всяко бывает. Да, давай на Ну, больничку, нет. блядь, я бы Если второй этого тоже не знаю, достал. Как-то я к этому, блин, и не стремился как-то узнать это все. И у нас даже и клуба нет здесь. Я в Казахстане живу, город Актау, Каспийское море. У нас В каждом клубов городе здесь есть нету. мотоклуб. Нету здесь мотоклуба. А Пытались какая клуб население- открыть. населенность? Послушай, пытались открыть мотоклуб. Брошенка Не дали. справа по курсу. Короче, приезжали, клубы и Ты не нашел дали протесты, открыть. что ли? Новогодняя. Я походу- Я еле слышу. Мне сейчас не до нее. Ну я просто О, щас, предупреждаю, слышно? вдруг там хмыри какие. Вот. В общем, Саскай. это, пытались у нас открыть клуб. Не дали. Там же как Всем мусоров видел, на. типа с этим. 3 клуба должны подтверждение сделать, типа. Нет. По Почему? правилам, любой один ближайший авторитетный клуб должен дать Ну, разрешение. я что-то слышал то, что 3 Нет. должно быть хотя бы. Если ты открываешь клуб МСС, допустим, ты должен просить разрешение у одного любого ближайшего авторитетного клуба. Если открываешь клуб МСС, ну это уже после, МС, но это уже после МСС, ты должен просить, да, как ты говоришь, правильно, разрешение 3 этих ближайших клубов МС. То есть, если ты открываешь МС, ты едешь в другие регионы, другие там округа и просишь разрешение, потому что мы в своем округе Всё равно хотим видно. быть MC клуб. И общаешься с ними по счет взаимоотношений, разрешений и бла-бла-бла. Но если ты открываешь МСС, что чаще всего это бывает в версии, ты просишь просто у одного клуба разрешение на открытие авторитетного. И все. Ну вот, я вот просто хотел сказать, я вот как сам байкер просто как одиночный. Ну, есть друзья тоже на чиперах ездят. У меня тоже Honda Shadow. И вот мы катаемся просто для себя, для души, видишь, там, съездить там туда-сюда. У нас нету каких косух. Мы как бы никому не прикреплены. Мы просто сами за себя отвечаем. Фрирайдер называется. Ну, я не знаю, как это даже вот этого. Ну, я даже тебе не говорю, знаю. фрирайдер. Вот. А я даже вот эти вот, если даже я байкер, я езжу, умею ездить, да, на мотоцикле, но я этого не знаю ничего. Ну, это вот сейчас уже от не тебя байкер, я вот это вот называется слышу. мотоциклист. Ну, мотоциклист, неважно. Мне главное это нравится и все, остальное мне Ты, пофиг. Злой, пойми одно, ну сюда приходим играть все-таки. Я здесь для души, Вот. просто для общения. Как бы там не было, ты можешь знать больше, естественно, будучи президентом. Вот. Но тем не менее, я сюда прихожу играть. Я бывший мент, 8 лет в МВД. Сейчас я, блядь, юристом работаю. На водике ездить не умею. Ну, блядь, что же мне теперь? Мне это говорить байкеры, и что? Мне тут Значит, ты хочешь просто их поближе узнать, байкеров. Ну, конечно, я это узнаю все. И вот ты под какой-то, наверное, клуб копаешь и все. Да какой клуб я копаю? Нет, мне просто интересно было изначально вот это все. А вообще было такое, что вот хочется? Мне страшно, я просто посмотрел Ты в возрасте, ДТП. наверное, мужик уже. Ну да, ну, что мне 34 всего. Ну, я посмотрел ДТП вот этих на мотиках, мне страшно. Я на байк сесть, блядь, боюсь, на самом деле. Я видел это кровище, это мясо, блядь, на трассах. Фу, пизду. Ну, это вообще это безбашенные летают. Я как бы, ну, мне страшно, на самом деле. Я до сих пор так... Я попытался как бы сесть, там у меня товарищ был, там что такое-то, легкий мотоцикл. Там. Нет, я так и не понял, как на нем даже ехать, блядь. Рокфеллер, чё? На Я машине, говорю, да, попадал, вообще ногу ломал. легко там все. Ну, а мне страшно вот так вот, ну, если вот по чесноку говорить, да. У меня дети, блядь, у меня жена. Вот это вот тебя и тормозит. Ну, наверное. Мусора приехали. К нам? Да, что означает? Да, не проехали. А Вот, то, что ну, там в ну, аварию здесь- тут ну, попал, это Здесь, все, ну, это знаешь. здесь игра, понимаешь, я здесь играю. Я не собираюсь, никогда в жизни не пойду там, как однопроцентник, знаешь,
там, с мусорами рамсить. Там у меня в моем городе очень много знакомых ментов, которых я просто знаю. В жизни я никогда себе позволить такое не смогу. Вот и все. Это же виртуалка. Ну, знаешь, виртуалка не виртуалка, пригибать тоже не нужно. Ну, ты понимаешь, о чем я говорю вообще? Я это понял, что ты говоришь. Ну, Просто я вообще в целом говорю, что игра игрой, но переиграть тоже не нужно. Кажется, вот начали мы, вот говорить то, что ваш рыцарь, типа, съебались нахуй, дайте поговорить. Он же Хэнк, нахуй, вытирая об него ноги, короче, он просто Бля, он ветер неплохо здесь с и так далее. поворота выходит Блять, совершенно. меня, знаешь, как байкер цепляет, блядь, вживую, нахуй, это, блядь, несмотря на то, что, блядь, Парни, я Хэнк поеду не с вами Хэнк, тоже, блядь, улучшение там поставлю. мембр, блядь, Только блядь, я это с машины жестко, выходить блядь. не буду, у меня ну, косты смотри, за есть спиной. тебе, Подожди, Коль. что-то Коля. не нравится. Да. В принципе, Рокфеллер, это же мы этот, же который продает не наши держим шмотки, да? здесь никого. Да он не только наш продает. Ну Понимаешь? давай его это за... Вот, он же сказал только, что хочет погонять. Мы создали я здесь слышу. виртуальный клуб. Ну, статеров Не табло там и жизненный. все, что-то. Мы требуем, да. Но если вы погоняться. делаете Да он пусть то, вот что решает, вы чё, делаете, нет, он просто нахера что нужен. не должны знать, в принципе. Мы его уже с этим Я ее закрыл пытались. один. Если вы делаете это, блин, то делайте нормально. Если не делаете, не делайте вообще. Я вот такого мнения. Ну Ты ладно. его за жиху вытащишь, блядь. Так не, он готов был поехать с нами поgoняться. Ну, Я и такое говорю, себе что с ним решение. А почему мы Статером должны лопнул. что-то сделать, если мы Бросим что-то тебе не чё? знаем? Не, я не говорю, Шмотки. не знаете, знаете. Но, Ну, блин, Там если еще ты плюс пойдешь мусора, куда-то, видишь, блядь, ты рядом. что-то не знаешь, Мгм. ничего тебе сказать, ты, блядь, не знаешь, нахуй не рейс, блядь, Так или его что? можно Козе Ностре отдать. у Это них тоже игра, вот я у хочу него. здесь, я играю здесь. Что тебе, блядь, не нравится, я не понимаю. Хрому. я тебе хоть слово сказал, Либо что мне хрому, нравится. да, они Да, его ты говоришь, опять блядь, утопят. не умеете, нельзя не его делайте. этот- Да, мы не умеем. Да, мы Ну, делаем, ладно, как мужик, умеем, вот блядь. нельзя. Может, завязывать. Ты- На ты 5 знаешь, минут в что клетку смотрите, можем что посадить, что нет. Чего? Я понял. Блядь, Ну, а какую слушай, машину переходим, поставил нахуй, гараж? Все, иди в пизду. Ты короче. поставил свою. У меня их две застоял, походу, дела. Да, у тебя их 2 было. Парни на вышку к нам Новогодка едет. Все, я понял. Че такое, Коль? Коль тебя прессует, нет?